Марк, смотри, как красиво на улице. Все в снегу, все белым-белом. К нам пришла зима. Да, Макс, зима – мое любимое время года. Я очень люблю кататься на санках, играть в снежки и лепить снеговиков. Ну а сам Рождество – это значит зима. Мы будем дарить друг другу подарки. Но самое главное – праздновать рождение Иисуса Христа. Снова к нам пришла зима, долгожданная пора. Лес весь синием покрыт. Побелели вдруг дома, вышла в поле.